Всем большой привет, с вами Дарья, и в этом видео я хочу вам рассказать о тайской аптечке, то есть о тех препаратах, которые мы привозим в Россию из Таиланда. Сначала буду вам рассказывать о препаратах от кашля. Это для того, что если вам не интересны остальные препараты, которые вы сейчас видите на картинке, чтобы вы посмотрели про средства от кашля и выключили это видео, не тратили ваше время. Но сначала несколько секунд хочу вам рассказать, что такое кашель конкретно в нашей семье. Кашель у детей для нас это всегда сухой лающий кашель. Это несколько подозрений или установленных диагнозов: бронхит, это предастматическое состояние, это всегда посещение платного пульмонолога. Пульмонолог в нашей семье до недавних пор был вообще как семейный врач. Это обязательно снимок, сдача всех лабораторных анализов. То есть достаточно все у нас быстро как-то развивается и достаточно серьезно развивается. Поэтому в моем арсенале всегда на первой готовности стоит небулайзер. Это всегда капли Берадуал, по необходимости пульмикорд, и в нескольких случаях был подключен адреналин. То есть достаточно все серьезно. Но, к счастью, вот этой зимой, зима 18-19 года, я первый раз смогла забыть просто про пульмонолога, мы ни разу к ней не обращались, потому что мне привезли из Таиланда вот такое лекарство. Это лекарство, оно выпускается в таком виде. Это шарики, вот у нас были маленькие шарики. Также оно есть, бывает вот в такой форме, это таблетки. И есть в форме сиропа. Сиропа у меня, к сожалению, нет, но думаю, что деткам удобнее давать, конечно, в форме сиропа. Вот называется этот препарат, сейчас сфокусируется. Вот, называется Эмблика. Возможно, ударение неправильно ставлю. Это индийский препарат. Также он имеет название индийский крыжовник, или также можно его найти под названием Амла. Так, производитель у нас тайский. В упаковке было 150 шариков. Шарики маленькие. К сожалению, у меня они этой зимой все закончились. Коробочку я специально оставила, чтобы показать ее тайскому провизору и приобрести уже, наверное, несколько упаковок такого средства. Это средство уникально тем, что используется и у взрослых, и у детей, то есть безопасно для взрослых и для детей. Вот у меня ребенок в 4 года начал принимать эти горошинки от кашля, и все у нас очень быстро прошло, без особенностей, без осложнений. Кашель сняли, сухой кашель сняли очень быстро. Вот также эти препараты используются при любом виде кашля, при влажном кашле, при сухом кашле, при спазматическом кашле. Также применяются для лечения фарингитов, бронхитов и успешно применяются для снятия кашлевого синдрома при бронхиальной астме. Он довольно уникальное средство, но, к сожалению, не могу вам показать эти горошинки, как уже сказала. Я найду сейчас фото в интернете, как это выглядит, и покажу вам картинку из интернета. Но могу вам показать, как выглядят таблеточки. Вот такие, как спрессованная трава. Таблетки достаточно крупные. На вкус они с небольшой кислинкой, такие кисло-сладкие. Но вкус этот можно пережить очень легко, потому что средство достаточно эффективное. Но сразу вам скажу, что средство в горошинках мне понравилось больше по эффективности, чем вот эти таблетки.
И для детей горошинки тоже удобнее, потому что они маленькие, их легче рассасывать, то есть просто положить под язык и рассасывать. Таким образом средство начинает действовать. Не знаю, возможно, здесь разное содержание активного вещества. Но этот вопрос я не изучала, поэтому говорить о нем не буду. Дальше второй препарат, который я всегда везу из Таиланда, и который также я применяю для лечения кашля, это вот такой фруктовый чай Баэль. Вот так он выглядит. Похож на разрезанный и сушеный апельсин. Также у него есть название чай матум. Вот для чего он используется. Вот так выглядит этот чай. Я его использую уже после купирования острых симптомов кашля, то есть на восстановительном этапе. Я заливаю его кипятком и даю настояться. После того, как он настоится, сам чай, сама вот эта вода, она имеет такой коричнево-оранжевый оттенок. Он немножко сладковатый на вкус, и дети пьют его с удовольствием. Этот чай помогает снятию неприятных болевых симптомов в горле. Он борется с остаточным кашлем, причем очень успешно. Вот. И, в принципе, как терапию вот, деткам давать его очень безопасно. Так, на этом у меня от кашля препараты закончились, поэтому, кому не интересно, можете выключать видео. Дальше пойдут просто препараты уже для взрослых, которые мы везем для лечения простудных заболеваний. Это первое, о чем хочу сказать, это вот такой препарат, вот, который называется андрографис метельчатый. Возможно, ударение опять не так ставлю, вот, но это просто шикарный препарат, который также известен нашим соотечественникам по названию вот Фаталай Чон. Как бы написано Фаталай Джон, но сами тайцы, они так интересно произносят Фаталай Чон. Поэтому вот так это все выглядит. А средство поистине уникальное. Я вам сейчас покажу. У меня, по-моему, открыта баночка. Нет, закрыта. Нет, открыта. У меня вот такие капсулы. Также это средство также есть в таких травяных спрессованных таблетках. Но таблетки не совсем удобны, потому что они мягкие и крошатся. То есть при транспортировке есть риск того, что таблетки некоторые разломятся или раскрошатся. Поэтому мы чаще всего берем вот в таких капсулах. Само вещество, которое заключено в капсуле, оно достаточно горькое. И если капсулу можно проглотить, и она растворится внутри, вы не заметите этой горечи, то таблетка еще придает такой горький привкус. Не совсем приятно вот таблетки использовать. Поэтому имейте в виду, средство продается в любой тайской аптеке, в любом супермаркете тайском, также есть в 7-Eleven. Довольно недорогое. Это природный антибиотик, считается природным антибиотиком. Это тоже индийская трава. С успехом применяется при первых же симптомах ОРВИ, простуды. Снимает жар, действует как общее укрепляющее, иммуностимулирующее и противовоспалительное средство. Также оно обладает гепатопротекторным действием, то есть оно не вредит печени.
Советую очень обратить внимание на этот препарат, потому что он нас выручал не раз. При первых же симптомах простуды или вируса, то есть это температура, общее недомогание, ломота в костях и в мышцах, мы начинаем применять это средство, и буквально за ночь самочувствие улучшается. То есть 2-3 капсулы применяем каждые 3 часа как антибиотик. Действует все моментально, и на утро вы уже, по крайней мере, вы не разболеетесь. Вы можете уже стоять на ногах и чувствовать себя намного лучше, чем если вы не будете принимать этот препарат. Так, следующее. Вот такие вот таблеточки. Это парацетамол, Тифи. Есть вот в зеленой упаковке, есть в красной. В красной чуть-чуть по-другому называется. Вот у нас они были, очень быстро закончились. Мы их называем просто Тифи красный, Тифи зеленый. То есть также, если какая-то там зубная боль, мышечная боль, то есть не простудного характера, можно начать применять эти таблетки, и все это очень быстро снимается. Вот состав: парацетамол и еще какие-то вот добавки. Можно применять у детей от 6 лет. Вот нам кажется, что красный он более эффективный. Не знаю, с чем это связано, но красный у нас уже закончился, показать вам не могу. Так, что еще? Вот такой спрей Камила Сан. Тоже всегда его берем. Спрей 15 мл. Он применяется для снятия болевых симптомов в горле. Имеет очень удобный дозатор, то есть сразу все попадает куда нужно. Средство немножко жжет горло, то есть детям я бы его использовать не советовала применять. Вот, снимает очень эффективно боли, першение, все вот эти неприятные ощущения в горле снимаются очень хорошо. Но, к сожалению, оно, по моему личному опыту, оно не лечит, оно лишь снимает вот эти симптомы, то есть средство, как сказать, косметического, наверное, характера больше. Так, ой. И еще 2 препарата хочу вам показать. Оставила их на конец моего видео. Вот это вот такой ролик для лечения насморка. То есть, если у вас заложенность носа, если у вас насморк, то этим спреем нужно мазать под носом, и, вдыхая вот этот состав, вы таким образом воздействуете на снятие воспалительного процесса в носу, то есть снятие отечности, восстановление дыхания. Мне средство это не нравится, потому что оно немножко жжет слизистую, и то же самое, что звездочкой помазать под носом. Вот, не знаю, больше бы я такое не купила. По мне, обычные спреи для носа, обычные, которые продаются у нас в аптеке, они ничуть не менее эффективны, по крайней мере, ходить вот с такой масляной ерундой на коже, ходить не нужно. И еще вот такая вот тайская мазилка. Это массажный бальзам. Они бывают разных цветов, красные. У нас есть зеленый, черный. 190 бат это все стоило. Вот так он выглядит, прогревающий бальзамчик. То есть, используется в местном применении, локально, на область шеи, как разогревающий компресс, на область бронхов,
при кашле. Вот. В общем, этому бальзаму уже 100 лет в обед. Пахнет он ужасно, если им мазаться, то это запах на всю квартиру точно. Вот, поэтому, я не знаю, мне кажется, что вот обычные прогревающие мази из обычной аптеки, они не менее эффективны, поэтому вести вот такую вот банку я, не стала больше бы из Таиланда. Не знаю, возможно, что кому-то такие тайские мазилки, они гораздо эффективнее, чем то, что продается у нас в России. Но я немножко другого мнения. Вот еще раз крупным планом вам покажу все, о чем сегодня говорила. И если у вас есть что добавить по поводу тайской аптечки, тайских препаратов, то, пожалуйста, делитесь в комментарии. Я думаю, что ваши комментарии мне достаточно сильно помогут в моей поездке в Таиланд. Всем большое спасибо, если вы досмотрели это видео до конца. И желаю всем здоровья, не болеть, берегите себя. И увидимся с вами в следующем видео. Всем пока!